Добрый день, мои прекрасные принцессы! Рада вас видеть в новом дне. С вами Юлия Бахтина, и мы продолжаем нашу работу над вашим внутренним состоянием радости и эмоций, над вашим состоянием маленькой девочки. Yes. Why? Well, I used to long for it. I used to appear on, when I was modeling, on men's magazine covers, such as, I don't know, Squint, Peep, Take a Peep, all those things. But not the... I'd like to. And I saw the most beautiful pictures I'd ever seen. And I said I'd like for this photographer to photograph me. Миссис Икс довольна собой. Я чувствую себя такой свободной. Так всегда и было, Джоанна, просто ты скрывала это. И сегодня у нас новая тема, которую очень важно проработать. Сегодня вы будете работать над вашими «хочу». И, соответственно, вам нужно будет к себе прислушиваться сегодня и на протяжении последующих дней и слушать, и услышать, постараться услышать, что вы на самом деле хотите. Нужен наглядный пример? Тогда задумай желание. Какой? Какое хочешь, любое. Просто произнеси его. Ну, ладно, я сейчас хочу Биг Мак и стакан колы. Исполни. Что желаете? Биг Мак и стакан колы. Картошка. Нет. И когда вы поймете, что вы хотите что-то, да, вот вы не из головы, а вот из ваших ощущений, такое истинное «хочу», вы это озвучиваете вслух. К примеру, вы захотели пить, вы говорите «хочу пить». Там, захотели пить воду, вы говорите «хочу пить воду». Да? Или там, захотели выйти на улицу, говорите «хочу выйти на улицу». То есть вы озвучиваете ваши желания. «Хочу, чтобы меня обняли», «хочу, чтобы меня мой муж поцеловал», «хочу там еще». Да? То есть вы слушаете себя, и вот эти «хочу», которые мы часто очень зажимаем внутри себя, думаем, что их нельзя произносить вслух, что кто-то наступит на них, растоптает, разломает наши вот эти вот нежные «хочу». И в итоге получается, что мы их сами очень глубоко закапываем, да? А потом в итоге, когда нас спрашивает или вас спрашивает любимый мужчина, говорит, что ты хочешь, то в этот момент повисает большая пауза, и женщина говорит ничего. Наша задача, если вы уже пришли к этому состоянию, начать с ним работать и раскапывать все свои желания. Если еще вы не дошли до этого, то замечательно, это хороший знак. И, соответственно, мы будем усиливать ваше желание, ваше «хочу». Для этого нужно научиться слушать себя и, соответственно, проговаривать это вслух. И я помню, когда моя дочка была вот в районе 5-6 лет, был такой период, когда она вот свои «хочу» очень четко заявляла. К примеру, она говорит: «Мама, я хочу пить». Я даю ей стакан воды, она говорит: «Мама, я хочу сок». Я даю ей сок, она, там, к примеру, апельсиновый, да, вот какой-нибудь там под руку попался. Она, значит, смотрит на апельсиновый сок и говорит: «Мама, я хочу яблочный сок». Я даю ей яблочный сок. Она говорит: «Мама, я хочу в розовом стакане». Я ей даю яблочный сок в розовом стакане. Она говорит: «Мама, я хочу трубочку». Я даю ей трубочку. Она говорит: «Мама, я хочу розовую трубочку». Я даю ей розовую трубочку. И она начинает пить этот сок. И были моменты, когда я раздражалась, да, то есть у меня были какие-то неприятности, причем я понимала, что с ней это абсолютно не связано. Это мои личные внутренние проблемы, связанные с моим бизнесом, к примеру, или там с какими-то отношениями с клиентами, или там с кем-то еще. Вот. Но в тот момент, когда я была внутренне спокойна, я просто получала истинное удовольствие вот именно от этого, когда мой ребенок не соглашался на первое попавшееся. Она, правда, не заявляла сразу, да, что она хочет яблочный сок в розовом стакане с розовой трубочкой. Да. Она по-детски реагировала на то, что я ей давала. «Мама, я хочу пить».
Я давала ей воду. Она говорила: мама, я хочу яблочный сок, я хочу сок. И, ну и так далее. Да? Вот. И это повторялось несколько раз. То есть в итоге я выучила все ее предпочтения. И когда она там, в следующий раз говорила: мама, я хочу пить, то я уже говорила: яблочный сок в розовом стакане с розовой трубочкой. Она говорила: да. Радостно. Знаете, вот как мы с вами, помните задание до этого, радостно: да, с круглыми глазами, улыбками. Откуда ты знаешь? Да, да, это мой любимый цвет, да, это мой любимый сок. И от этого я лично испытывала огромную радость. И поэтому наше сегодняшнее занятие, да, и вот с сегодняшнего дня вы начинаете задумываться над вашими «хочу». От маленького до большого, что вы на самом деле хотите. Да? И вы начинаете об этом говорить. С одной стороны, вы проговариваете вслух для того, чтобы четче убедиться, что на самом деле вы хотите. Да? А мы, женщины, так устроены. Если мы хотим решить какую-то задачу, нам нужно проговорить вслух. Да? Поэтому мы делимся с нашими подружками. Вот, и нам не нужен совет со стороны, нам нужно просто вслух об этом сказать. Поэтому вы заявляете вслух ваши «хочу». Тогда вы четче проясните, а хотите вы именно это, а может быть, что вы хотите сок. А какой сок? Ага, я хочу, оказывается, яблочный сок, а не апельсиновый или какой-то другой. То есть через то, что вы произносите вслух ваше «хочу», вы четко понимаете, что на самом деле вы хотите. Это раз. С другой стороны, пока вы не скажете, что хотите, ваш муж, ваши родные, ваши дети, они никогда об этом не узнают. Они не являются телепатами, они не умеют читать ваши мысли, они не понимают ваши намеки, потому что это абсолютно не связано с тем, что вы хотите. То есть не надо ходить вокруг да около, а четко говорите: я хочу вот это, я хочу вот это, я хочу вот это. Да, пусть они об этом узнают. И, как показывает практика, когда мужчина знает, что хочет его женщина, он начинает это реализовывать. Расскажу одну историю, которая произошла с одной из моих клиенток. Мы как раз разбирали на одном из семинаров вот эту тему по поводу «хочу». И вдруг она говорит: Юля, я теперь понимаю мужа своей подруги. И рассказывает следующую историю. Значит, у нее есть друзья, семья, которая, значит, заработала много денег, и они купили в Испании виллу. И мою знакомую зовут Наталья, она приехала к ним в гости, радуется вместе с ними, и ее встречает муж подруги и говорит: Наташ, моя жена дура. Наташа ничего не понимает, почему дура-то? Он говорит: ну ей больше ничего не надо. Наталья посмотрела и говорит: а что еще надо? Дом есть, бассейн есть, прекрасное место, всегда солнце. А что еще надо? Муж посмотрел на нее и говорит: Наташ, ты тоже дура. И моя приятельница, она никак не могла понять, в чем дело, почему он ее так обозвал, оскорбил, можно сказать. И только после нашего семинара она поняла, что если мужчина не получает от женщины ее «хочу», он не знает, куда расти дальше. И, соответственно, если у него нет своих желаний, да, на данный момент, и его жена не подсказала, куда двигаться дальше, то сначала идет плато, а потом идет ухудшение ситуации, к чему на самом деле эта семья и начала подходить. То есть отношения стали ухудшаться, потому что вот эта внутренняя мужская неудовлетворенность, когда отсутствует стремление к чему-то, оно может в итоге проявиться таким образом. Вот. Поэтому недаром говорят, что женщина является двигателем мужчин, да, вдохновителем и мотиватором. И один из способов для мотивации вашего любимого мужчины – это заявление о том, что вы хотите на самом деле, да, не из головы, а вот постарайтесь услышать вашу душу, постарайтесь услышать вашу интуицию, вот этот вот тихий шепоток, который в вас есть и который наша задача научиться слышать. Поэтому для вас домашнее задание сегодня не только прописать ваши «хочу», да, хотя это тоже очень важно, а начать их произносить. Начните с самого простого, потом, может быть, вам будет легче произносить более сложные «хочу». Говорите это вашему мужчине, говорите это вашим детям, говорите тем людям, которым хотите об этом сказать. Говорите просто вслух сами себе: «Хочу это, хочу то». И дальше обязательно напишите мне в отчете, какие события начали происходить в вашей жизни, ваши ощущения, ваши результаты, и, возможно, какие-то чудеса начнут реально происходить в вашей жизни.
Ну а мы встретимся с вами в следующем дне. С вами была Юлия Бахтина.